5 and 6 to 5 and 6 January. Last zero with you on last January in Hotel Alpha, we expect on that. Okay, microphone back to you. Добрый день, друзья! Сегодня, как я и обещал, будет первый подкаст из рубрики «Коптерка». Здесь я буду высказываться по различным поводам, в основном касающимся тематики нашего канала. Видеоряд совершенно не важен, просто разговор на фоне картинки. Можно только слушать. Первоначально я хотел поделиться мыслями, почему я перестал смотреть кулинарные шоу и передачи. Но когда я начал серьезно думать на эту тему, то оказалось, что все не так просто, как выглядит на первый взгляд. Пожалуй, стоит начать с самого начала. Что такое кулинария для меня и в чем причины моего отношения к ней? Кулинария – это язык, с помощью которого можно передать гармонию, счастье, красоту, сложность, поэзию, волшебство, юмор, провокацию, культуру, в общем, все, из чего складывается наша жизнь. Ферран, Адриа и Акоста. Кулинария – прекрасное и самое совершенное искусство. Оно включает все наши 5 чувств и добавляет в ним 6-е – потребность отдать лучшее, что есть в нас. Пауло Коэльо. Я родился в середине 60-х годов прошлого века в Советском Союзе. В семье не богатой и не бедной, если можно так выразиться, советский средний класс. В южном промышленном городе на берегу моря, в котором снимался фильм «Маленькая Вера». Низкий поклон и искренняя благодарность моей маме, бабушкам и всем женщинам нашей семьи за то, что все они без исключения великолепно готовили. По-настоящему оценить их мастерство я смог только после того, как начал самостоятельную жизнь. Книга о вкусной и здоровой пище, издание 1952 года, передавалась по наследству и, мне кажется, до сих пор где-то хранится. Великолепные иллюстрации к этой книге – одно из ярких воспоминаний моего детства. Традиционно в моей семье готовили только женщины. Мне невероятно повезло. С детства я был просто избалован знакомством с лучшими блюдами традиционной домашней кухни. Любовь к традиционной народной домашней кухне останется со мной на всю жизнь. Я искренне считаю, что гениальная простота народной кухни, проверенная поколениями, лучше любых изысков и модных кулинарных трендов. Моя самостоятельная жизнь началась в армии. Еда в армии – это отдельная тема. На нашем канале в память об армейской еде есть несколько роликов о том, как готовят в армии. Ссылки будут в описании и подсказках. По первому году службы я помню только 2 самых главных желания организма. Хочется спать и хочется есть. И именно в таком порядке. Самый главный армейский урок – ценить и любить простые вещи, которые в повседневной жизни ты даже не замечаешь и не придаешь никакого значения. В моей армейской жизни еда – это культ, с большой буквы. Жареная картошка – пища богов, священный грааль армейской кухни, добыть который так же сложно, как и невероятно почетно. Первичные навыки готовки из ничего приобретаются очень быстро. Голод – лучший учитель. Впоследствии, на 2-м и тем более на 3-м году службы, кроме банального удовлетворения от еды, в принципе появляются эстетические потребности. Вы должны любить то, что едите, и любить человека, которому готовите. Приготовление еды – это акт любви. Ален Шапель. Мне еще раз очень сильно повезло, в том числе и в кулинарном смысле, в тот период жизни, когда моя работа требовала повышенной мобильности. Другими словами, по командировкам я объездил весь бывший Советский Союз, от Владивостока до Карелии и от Мурманска до Одессы. Да плюс ко всему еще удалось осуществить мечту дальних странствий. Побродить по Индокитаю и, разумеется, по известным и не очень туристическим местам Турции и Египта. В каждой своей поездке я обязательно делал для себя какое-то новое кулинарное открытие. При этом уличная и народная кухня удивляли и вдохновляли меня порой больше, чем профессиональная ресторанная. Особенно мне интересны блюда с историей. А в народной кухне практически все блюда с историей. Даже названия звучат как вступление к сказке или загадка, которую хочется услышать, разгадать, рассказать. Ну, например, «Имам Баялды». Переводится, кстати, по-разному. Слышал я 2 версии. «Имам велик» или «Имам упал в обморок». У меня возникает непреодолимое желание узнать, кто такой этот имам, чем он был так велик и от чего упал в обморок. Еще мне очень нравится литературная кухня. Вот, к примеру, читаешь Михаила Афанасьевича Булгакова, и вдруг тебе на глаза попадается название блюда. Фляки господарские. Что это такое? Почему я нигде не встречал такого блюда? Как его готовили? Или вот, к примеру, давайте послушаем Владимира Алексеевича Геляровского. Моментально на столе выстроились холодная смирновка во льду, английская горькая, шустовская рябиновка и портвейн Леви номер 50, рядом с бутылкой пекона. Еще 2 пронесли 2 окорока провесных,
нарезанных прозрачными розовыми бумажной толщины ломтиками. Еще поднос, на нем тыква с огурцами, жареные мозги дымились на черном хлебе и 2 серебряных жбана с серо-зернистой и блестящей черной ачуевской паюсной икрой. Неслышно вырос Кузьма с блюдом семги, украшенной угольниками лимона. Это же просто кулинарная симфония. Как можно понять эпоху, если не изучать историю кулинарии? Таким образом, я стал большим любителем кулинарии, сформировал свой вкус и предпочтения. Готовить я люблю, но ни в коем случае не стал бы превращать это в ежедневную рутину. Я получаю удовольствие от процесса тогда, когда чувствую потребность переключения на другой вид деятельности, когда мне хочется поделиться радостью с близкими мне людьми. Иной раз выполнить некую исследовательскую работу, пойти на смелый эксперимент или найти что-нибудь новое. Я кулинар-любитель, и таковым и останусь. Искренне считаю, что существует всего 3 самых гуманных профессии в мире – лечить людей, учить людей и кормить людей. Для того, чтобы посвятить свою жизнь любой из этих профессий, мало знаний, навыков, владения техническими приемами. Нужно иметь призвание. А иметь призвание, по моему мнению, это знать свое предназначение. Точно понимать, зачем ты появился на свет и что является целью твоей жизни. А еще непременно нужно любить всех людей. Я подчеркиваю слово «всех», без различий и личных предпочтений. Я никогда не хотел бы стать профессиональным шефом. И не только потому, что не способен любить всех людей, но еще и потому, что не люблю рутину. А любая профессиональная деятельность на 80% состоит из рутины. И еще слишком высока ответственность и цена ошибки. Высокое кулинарное искусство – это единственная способность человека, о которой нельзя сказать ничего дурного. Фридрих Дюрренмат. Ах, как бы я хотел согласиться с Фридрихом. Но вот мы добрались до сути вопроса. Почему я не смотрю кулинарные шоу и передачи? Первоначально я хотел добавить в это видео нарезки из разных кулинарных шоу, как отечественных, так и западных, суть-то одна и та же, чтобы проиллюстрировать свою мысль. Но потом от этой идеи отказался, как по причине авторских прав, да и потому, что вы все их прекрасно знаете и, надеюсь, без труда поймете, о ком и о чем я говорю. Давайте представим себе типичный сценарий кулинарного шоу. Первое. Есть известный профессиональный шеф. Второе. Есть конкурсанты, которые должны выполнять различные задания в борьбе за какой-либо приз. Третье. Еще, как правило, жюри из непонятных и порой совершенно непрофессиональных людей. Что не так с самого начала? Элемент соревновательности. Друзья, но в самом деле, какое соревнование в принципе возможно в кулинарии? Вы, например, могли бы себе представить соревнование между Моцартом и Ингби Мальмстеном? Или между Кандинским и Микеланджело? Но ведь по их логике почему нет? Музыкант и музыкант, художник и художник. В чем смысл подобного соревнования? Существуют ли объективные критерии оценки работ совершенно разных мастеров из разных эпох, имеющих индивидуальный стиль, являющихся представителями разных культур? А ведь в кулинарии все именно так. 2 разных человека, имея абсолютно одинаковый набор продуктов, технологические карты, время на приготовление, приготовят 2 совершенно различных блюда. Много раз убеждался в этом на собственном опыте. Даже в ресторанах быстрого питания, где все процессы стандартизованы, унифицированы, и то в одном таком ресторане получается вкусно, а в другом то же самое блюдо невкусно. Таким образом, для соревнования нет объективных критериев оценки. Другими словами, мы можем загнать всех в рамки некого усредненного представления о качествах результата, либо, что еще хуже, навязать некий субъективный вкус, о котором в приличном обществе не спорят. Временные ограничения. Кулинария – это вопрос времени. В общем и целом, чем больше времени, тем лучше результат. Джон Эрскин. По моему глубокому убеждению, кулинария – это физика, химия, технология, немного магии и много любви. Соответственно, если мы хотим добиться качества, обязательно должны стремиться к соблюдению всех, в том числе и временных параметров процесса. В качестве примера можно представить себе соревнования физиков, которые пытаются в 10 раз ускорить период полураспада конкретного изотопа. И любой нормальный человек скажет – это идиотизм, так как для каждого конкретного изотопа период полураспада константа. Это невозможно изменить. Так почему же, спрашиваю я вас, вы считаете, что соус демигляс можно приготовить за 40 минут? Чтобы приготовить основу для классического соуса демигляс, нужны сутки и никак не меньше. В противном случае вы получите что-то совершенно другое. Да что там демигляс, элементарный стейк с использованием технологии су-вид или рекурсивной технологии в зависимости от степени прожарки должен готовиться от 30 минут до 1,5 часов. Есть соответствующие таблицы с температурами внутри стейка и временными параметрами процессов. Вот пример по говядине.
В этой таблице указано только время приготовления в сувиде. В ресторанной кухне эти задачи решаются предварительными заготовками. А в шоу мы видим сувид, в который что-то окунают на 15-20 минут в практически кипящую воду. И что в результате? С умным видом дегустировать недоготовленный или испорченный продукт? В чем смысл? Профанация ради шоу must go on? Какое отношение в таком случае это имеет к кулинарии? Кастинг. Все чаще я начал обращать внимание на то, что в кастинге участников отбирают не тех, кто демонстрирует высокие профессиональные навыки и качества, а именно натуральных фриков, для которых существует только одна цель – хайпануть на ТВ. И в принципе неважно, кулинария это или битва экстрасенсов. Причины такого кастинга понятны, и поговорим мы об этом чуть ниже. Самое важное, на мой взгляд, что и это опять-таки не имеет никакого отношения к кулинарии. Тотальное унижение и неуважение. Сейчас я не только о практикуемых в подавляющем количестве ток-шоу так называемых наказаниях, когда участников заставляют кормить друг друга всякими отбросами или бреют на лысо. Я мог бы тут вставить эпизоды отдельных особо мерзких выпусков, но не буду. Найдете без труда на ютубе. Но и об отношениях великих шефов и членов уважаемого в кавычках жюри к участникам. Натуральный BDSM трэш-стрим с элементами шоу за стеклом. В участников летят тарелки с едой, их окунают головой в мусорные баки, а уж количество нецензурной ругани и моральных издевательств превышает всякие пределы, допустимого даже в маргинальной среде. И если вы думаете, что я сейчас говорю об отечественных шоу, то вы глубоко заблуждаетесь. У Гордона Рамзи на его адской кухне вы увидите все то же самое. А почему такое в принципе возможно? Почему участники готовы все это терпеть? Ответ в пункте 3 – кастинг. Да потому что отбирают чаще всего именно терпил и фриков, готовых на любые унижения. И да, среди участников изредка встречаются адекватные, одаренные в кулинарии люди. Я им искренне не завидую. Да и вылетают они из этого ада, как правило, очень быстро. И снова сакраментальный вопрос. А какое, собственно, отношение это действие имеет к кулинарии, гуманнейшей профессии на Земле? Практическая бесполезность. Не знаю, как кому, но мне всегда было интересно, видимо, в связи с пытливостью ума, получать новую информацию по теме, которая меня занимает. В том числе узнавать, как работает та или иная техника, практический опыт, необычный рецепт или даже обычный рецепт, но с индивидуальными особенностями. Я с огромным удовольствием ворую любые кулинарные секреты, если нахожу их применимыми, оригинальными и, самое главное, вкусными. Мне, кстати, даже в комментариях несколько раз писали, мол, этот рецепт такого-то шефа. Друзья мои, все мои рецепты так или иначе честно украдены у разных людей в разное время. Я не придумываю ничего нового. В домашней народной кухне традиция, как правило, важнее импровизации. Так что если вдруг при мне вы приготовите что-нибудь, что мне понравится, украду и глазом не моргну. В качестве морального оправдания могу сказать, что я ведь то не ради денег. Я ведь это для души. Ежели вам что-нибудь понравилось у меня, милости просим, воруйте на здоровье. Так вот, из кулинарных шоу натурально украсть нечего. По причине смотри пункты 1, 2, 3. Ни рецептов, ни техник, ни практик. Никто никого ничему не учит. Крайне редко случаются интересные кулинарные истории или мастер-классы, да и то нарезанные кусками и вставленные лишь бы для того, чтобы прорекламировать продукты какого-нибудь очередного бренда. Ради таких крохотных крупиц знания терпеть все остальное, ей-богу, не стоит. И снова это никакого отношения не имеет к кулинарии. Вот, собственно, и все, что мне хотелось бы рассказать про кулинарные шоу. Это мое личное мнение. Ваше можно оставить в комментариях под этим видео. А теперь несколько слов о кулинарных передачах на ТВ. Я сейчас в основном про те передачи, которые идут по центральным каналам. Претензий к кулинарным передачам лично у меня значительно меньше. Информативность выше, бывают очень интересные и полезные сюжеты. Меня отвращает так называемая интегрированная реклама. Не подумайте, что я не понимаю, что передачи создаются и существуют во многом благодаря рекламе и спонсорам. Я ничего не имею против. Ну а как вам такая картинка? Уважаемый человек готовит очень интересное блюдо и вдруг. А сейчас я положу сюда бульонный кубик, дальше название бренда. Разве не очевидно, что только что на наших глазах он за деньги совершил кулинарное преступление? И тут вовсе дело не в том, что я что-то имею против бульонных кубиков. Да на здоровье, иногда вполне уместно. А в том, что в конкретном случае это неуместно. И ладно, если бы это была искренняя ошибка. Ошибаются и заблуждаются все. Здесь мы имеем дело с проплаченным, название бренда, лицемерием, разрушающим доверие и репутацию. Или вот вам еще пример. Назойливые рекомендации использовать только оливковое масло и только одного конкретного бренда. И снова я ничуть не против оливкового масла. Кстати, известный факт.
Оливковое масло – один из самых переоцененных продуктов. Я имею в виду, его цена намного превышает как пользу, так и себестоимость. Известно ли вам, что оливкового масла в мире продается намного больше, чем реально может быть произведено? Испанские и итальянские крупные компании на корню скупают урожаи оливок в Тунисе, Марокко, Турции и Греции. Никаких ГОСТов или даже ТУ на оливковое масло не существует. Поэтому в стеклянных бутылках с красивыми этикетками известных брендов, а настоящее оливковое масло первого отжима нельзя ни в коем случае хранить в стеклянных бутылках, потому что оно быстро прогоркает. За неадекватные деньги вам предлагается купить некую масляную смесь с ароматом оливкового масла. Настоящее оливковое масло экстра virgin первого отжима можно купить исключительно в местах его естественного произрастания и производства. Уверяю вас, что после того, как вы хотя бы раз попробуете настоящее оливковое масло, то никогда в жизни больше, что бы кто вам ни говорил, не купите стеклянную бутылку с красивой этикеткой. Кстати, жарить на оливковом масле тоже так себе идея. Точка дымления оливкового масла составляет всего 177 градусов Цельсия. Это означает, что если вы разогреете его сильнее, то неизбежно начнется процесс окисления с выделением крайне опасных веществ, канцерогенных свободных радикалов. Более того, оливковое масло относится к категории масла, богатого полиненасыщенными жирными кислотами, а для жарки лучше всего подходят масла, содержащие насыщенные и мононасыщенные жирные кислоты. Например, рафинированное кукурузное или подсолнечное, которые имеют точку дымления при температуре 230 градусов, а топленое масло кхи выдерживает температуру до 250, в зависимости от степени очистки, и богаты они как раз насыщенными и мононасыщенными жирными кислотами. В любом справочнике по маслам для жарки вы найдете, что жарить на топленом масле животного происхождения и даже на свином жире куда как безопаснее и полезнее для здоровья, чем на оливковом. Именно потому, что эти жиры и масла выдерживают большую температуру, хуже окисляются и не выделяют в таких количествах канцерогенные свободные радикалы. Еще один интересный факт для размышления. Только топленое масло, в том числе масло кхи, можно использовать для жарки повторно, так как оно практически не выделяет свободных радикалов. А теперь скажите мне, что индусы дураки. А ведь в Индии никакое другое масло, кроме кхи, не применяется. В ланкийской кухне, например, вместо масла кхи используется кокосовое, которое по своим характеристикам для жарки подходит лучше кукурузного и подсолнечного. Возникает вопрос: уважаемый кулинар, который это рекомендует, не осведомлен об этих фактах? Или держит своих зрителей за лохов? А может быть, торгует своим словом и репутацией за деньги? А можно ли тогда в принципе доверять его рекомендациям? Или кетчуп, майонез, горчица, название бренда делает мои блюда вкусней. Чего? Дорогой мой человек, никакой майонез не способен сделать твое блюдо вкуснее, чем тот, который ты приготовил собственными руками. Не позорься, душевно прошу. И снова, я ничего не имею против рекламы и спонсорства. Ведь можно просто начать передачу с рекламной заставки, в которой искренне поблагодарить рекламодателей, спонсоров за поддержку, рассказать о них все, что угодно по тексту техзадания и двигаться дальше. Или продемонстрировать какую-нибудь красивую этикетку и сказать на правах рекламы. И все. Честно заработал денег, и зрителей лицемерием не оскорбил, и репутацию не угробил. А почему так не делают? Да исключительно потому, что бабла за интеграшку отслюнявят куда как больше. И плевать на репутацию, тем более на зрителя, который лох ни мамонт и не вымрет. К моему счастью, в ютубах, на тематических сайтах, форумах, как последние из могикан, сохранились десятки, то есть сотни честных кулинаров, как профессионалов, так и любителей, которые несут свое знание, опыт, страсть искренне и от души. Низкий вам поклон. Надеюсь, что о ком-то из вас, представителей моего поколения, можно будет сказать словами Анатолия Мариенгофа. Меня никто не убедит, что в гениальной симфонии больше содержания, чем в гениальном салате. Если мы ставим памятник Моцарту, мы обязаны поставить памятник и господину Оливье. Засим позвольте откланяться. До новых встреч!